Всем здравствуйте! Сегодня мы будем проводить аускультацию сердца. Для начала нам необходимо установить контакт с пациентом, поздороваться, представиться и обозначить свою роль. Здравствуйте, я фельдшер, меня зовут Узутуева Клементина. Представьтесь, пожалуйста, как я могу к вам обращаться? Антон Игоревич. Пациент идентифицирован. Необходимо сообщить пациенту о назначении и объяснить ход и цель процедуры. Вам необходимо произвести аускультацию сердца. Также убедиться в наличии у пациента добровольного информированного согласия на предстоящую процедуру. Скажите, Антон Игоревич, у вас нет возражений на выполнение данной процедуры? Нет. У пациента возражения нет. Предложить или помочь занять удобное положение пациенту, сидя на стуле, стоя или лежа на спине. Антон Игоревич, вам нужно занять удобное положение, сидя, лежа, стоя, как вам удобнее? Стою. Хорошо. Мы вскрываем одноразовую салфетку с антисептиком. Упаковку мы выбрасываем в отходы класса А. Затем производим протирание оливы, мембраны. И эту салфеточку удаляем в отходы класса Б. Попросить пациента во время обследования дышать ровно через нос, предупредить, что в нужное время он задержит дыхание. Антон Игоревич, вам нужно будет дышать ровно через нос. Поставить мембрану стетофонендоскопа участки правой и левой половины передней поверхности грудной клетки в последовательности. Для того, чтобы шумы при дыхании не мешали обследованию, пациента просят периодически задерживать дыхание на 4-6 секунды. Предварительно больной должен глубоко выдохнуть. Во всех точках выслушиваются 2 тона, не одинаковых по тембру, ритмично повторяющиеся с частотой 60-80 раз в минуту. Первая точка слева в пятом межреберье на 1 см к внутри от средней ключичной линии. Митральный клапан, верхушка сердца. В области верхушечного толчка или при его отсутствии в пятое межреберье на 1-1,5 см внутрь от средней ключичной линии. По громкости первый тон выслушивается всегда сильнее второго. Выслушиваем митральный клапан. Следующая точка справа во втором межреберье на 2 см правее края грудины по около грудиной линии. Во втором межреберье справа от грудины выслушивается аортальный клапан. Третья точка слева во втором межреберье на 2 см левее края грудины по около грудиной линии. Во втором межреберье справа от грудины выслушивается пульмональный клапан. В месте прикрепления пятого реберного хряща у нижнего конца грудины справа трехстворчатый клапан. В месте пятого реберного хряща у нижнего конца грудины справа выслушивается трехстворчатый клапан. И пятая последняя точка на уровне третьего межреберья у левого края грудины, точка Боткина-Эрба, аортальный клапан. На уровне третьего межреберья у левого края грудины, точка Боткина-Эрба. Необходимо выслушать всю область сердца, передвигая стетоскоп по межреберьям с небольшими промежутками. Также оценить частоту сердечных сокращений в минуту по числу первых тонов сердца. Частота сердечных сокращений 64 в минуту. Сердечные сокращения ритмичные, тоны ясные, шумы отсутствуют. Осмотр закончен, можете одеваться. Как вы себя чувствуете? Хорошо. После осмотра пациента мы вновь обрабатываем стетоскоп. Упаковку от салфеток мы утилизируем в отходы класса А. Затем вытираем оливы.
мембрану стетоскопа. Салфетку утилизируем в отходы класса Б. Так, моем руки, после чего чистыми руками делаем запись о результатах исследования в амбулаторную карту пациента, форма 203У.